Приходи на вечеринку, у камина ждет мужчинка. 11 апреля в пятницу, то есть завтра, если вы будете смотреть завтра, то сегодня, 11 апреля в 6:30 я приглашаю вас на каминную вечеринку ко мне домой, в Ksenia's House, где вы можете за большим круглым столом в непринужденной, расслабленной атмосфере познакомиться с совершенно потрясающими кавалерами. У нас пойдут пластический хирург, инженер, владелец своей компании, владелец автосалона. То есть вот такие мужчины, которые заинтересованы в серьезных отношениях и которые готовы и хотят общаться на взрослом уровне. Меня зовут Дробин Ксения. Завтра я буду ваш хост. Завтра в 6:30 в Ksenia's House в Кёльне пройдет каминная вечеринка. Напишите мне прямо сейчас в личку, и я скину вам информацию. Участие для женщин стоит всего 10 евро. В стоимость входят мои прекрасные кавалеры, чай, кофе, вино, сладости, закуски и так далее. То есть вам не нужно будет тратить деньги для того, чтобы что-то еще заказывать. Я все вам предоставлю завтра, все поставлю на стол. Итак, 11 апреля в пятницу с 6:30 до 9:30 каминная вечеринка в Ksenia's House в Кёльне. Я жду вас.